Ну что, ребята, мы прилетели куда-то. Грязная Мартина Кравца это. Вот наш самолетик. Ты видел, как мы офигенно залетали? Ну, в смысле, что я такого сложного залета, не ощущал никогда. На 360 развернулся по факту. Мы летели так, и потом мы как будто обратно полетели. Ну, Да, в смысле, а еще ты заметил, что жестко мы как-то въехали? Да. Я охерел. А эти дурачки начали сразу хлопать, хотя мы бы еще могли 3 раза разбиться. Вот должна быть наша хата. Мы приехали, прилетели. Куда? В Черногорию. Как называется город? Петроват. Как? Петроват. И даже этот домик не разрушенный, видите, соседний? Смотри, как он красивый. Вообще нормальная музыка. Зонт крутой, с ракушками и всякими темами. Саня его прибил, присыпал ботиночки, Все, мы идем. кеды. Да? Мои ноги загоревли, смотрите. Море. Там Шо? держится. Ну, оно нарисованное, конечно, не верьте, это фотообои. Маска типа полная лицевая. У нее Это видео. 180 градусов обзорность. Вот, из-за того, что вода чистая, все видно. Дизайн был разработан в 2014 году французской компанией. Данный экземпляр китайская подделка. В общем, мы сделали для Сани укрытие от солнца. Засыпали его полностью. Также на голове у него паранджа. И тело укрывают камушки. А ноги в воде. То бишь он защищен. Да. И самат, и талат. Так, руки. Курени хани. Мы говорим на выдуманном языке. Саня, расскажи про его вайб. Потому что люди проходят мимо и даже не смотрят. Но это на самом деле что? Не хочется рассказывать, короче. В общем, ребята, мы решили поехать в соседний город. Не знаю, как он называется, Саня, может быть, знает. Вот. На автобусике. Там озеро, короче, горы. Ну, в общем, увидите. Венецианский, бывший венецианский город. Венецианский? Да. Вау. Венецианская республика. Вот билетик, вот автобус. Да. Ужас 9,25, типа. Прибываем, хз, когда. Не написано, как приедем, может не Билет стоит приедем. 5 евро, и почему-то мы заплатили 50 центов по услуге станции. Вот. Суки. Все. Да, все, момент упущен. Моментов больше не будет. Не будет. Мы уже вниз едем. В общем, мы приехали. Тут очень красиво, просто горы вокруг. Мы смотрим, как нам потом добраться обратно, если что, сразу, чтобы знать. И все. И идем гулять. Блин, этот пердун шумит, мешает смотреть на виды. Солнце палит жестко уже. Я красный, короче. Но я намазался, типа, но мне не помогает. Я слишком притягательный для солнца и не только. Ну что, я напугала пса. Вот все, что могу рассказать. Да. Я настолько пугательная, что пугаю даже псов. Меня боятся. Давай. Всякие лодочки. Крутяк. Мы находимся вот здесь. Вот здесь центральная, наверное, какая-то площадь, вот эта венецианская. Или вот. Непонятно. Короче, Кстати, вот корабль тут. на карте не показан. Вот. Корабель на той карте показан. Вау. Вот. А вот, кстати, смотрите, вот какая она огромная, Стена вот эта это? стена. Вот. Да, да. Вот, получается, она просто гигантская. Загородились. Мы кайфуем под водичкой.
Чел пришел выгонять нас. Да? Да. Рил? Да, но он что-то сказал, я не понял даже. Типа, пизду тебя нахуй отсюда. Да, вот типа того. В одном из дворов, где сушится белье, делаются фотографии, фотосессии. Смотрите, кот держит всю стену. Если он уйдет, короче, все развалится. На нем все держится, его кормят и обожают. Это типа Монтенегро просто. И что по цене? Европейская. Класс. Кому он отправится? Моей сестренке, которая выписалась из больницы. Она Понятно. коллекционирует магнитики, залезай туда. и поэтому я ей это. Смотрите, там кот. Там чел что-то передал. Ну, реально. Коту? Нет, там, ну, внутри кто-то есть. Офигеть. Залезай. Саня остался внизу, а я иду проверять, красиво тут или нет. Если здесь будет красиво, я его позову. Но если здесь будет некрасиво, я все равно его позову. Да, попозируй меня. Там еще один. Все, он ушел отдыхать. Работа сделана, район посмотрел. Район держится. Все отлично. Пальма. Потяни за лапу за лайки. Долбоёб. Я проверял, или ты будешь это делать. Конечно, котов спящих вообще нельзя трогать. Вот мы в таком месте, на какой-то мини-площади. Короче, мы хотим сфоткаться на... Как этот фото? Полароид типа? Да, вот. Polaroid. Мы вот здесь будем фоткаться на горы, но нас 4, и мы хотим 4, и нас будет фотографировать мусорка. Или кот. Кот сбежал сегодня. Кот не хочет. Мы его не кормили просто. Вот так оно будет. О, есть, который будет. Нажмешь на кнопку за фрикадельку. Не хочет. Вот здесь такой выход из города. Мини-озерцо, речка. И вид просто офигеннейший на горы. Вот эта стена идет. Короче, мы нашли просто спот, на котором можно фоткаться. И уже сделали, я не знаю, сколько фоток. Можете вы подписаться на мой инстаграм, там вы увидите мою фоточку. Блин, жесть тут красиво, конечно. Я не знаю, это, наверное, видос вообще не передает даже на каплю. Вспоминаются сразу книжки какие-то о море. Ах. Это реклама пакета. Он будет с пакетом от бедренки так идти. Продажи взлетят до небес. Кот в эту Помогите, базу, пожалуйста. Помогите. Ты самая малышка. Игра началась. Мы прошли туннельчик. Он такой не сильно длинный. Сейчас пришли сюда, в следующий туннельчик. Что-то не повезло, не достроили. Мы идем снизу вверх к монастырю. Сели отдохнуть. Виноград кишмиш незрелый. Повезло. Но не нам. Все. Ну давай пробуй. Фу, он соленый, а не сладкий. Соленый? Угу. Мы сошли с дороги на такую лесенку. Саня говорит, что очень жарко. Я вообще в черном. И мне не жарко. Ладно, жарко. Все, мы походу уже почти пришли. Вот мы на такой высоте. Сфоткались вот здесь. Вот этот монастырь, сейчас я его покажу вам. Вот и тут есть входик. Просто кот вдалеке от города, короче, на тропе. На чили. Сидит, но он выглядит так, реально, посмотри. Посмотри сюда, бро. У него очень грустное лицо, он работал на заводе. Тупо 2 смены. А мы его сейчас фоткаем и даже не заплатим. А моделям за это платим. А он лучше, чем модель.
Саня повредил себе руку, непонятно как. Видимо, что? Его облили ядом. Или русалка дотронулась так и обожгла. Мы ждем автобус в бар, но не там, где пить, а где ходить, гулять. Город так называть. Мы едем по какой-то долине. Очень красиво. Вот там мы где-то живем. Далеко. Взяли такси, едем в старый город. Потому что мы были в новом городе, а нам нужен старый. Тут горы. Наоколо, потом на доле, опять на горе. Она там находится, и за маленький там. А, за маленький. Далеко, да. Угу. О, вот старый город. Приехали. И жесть, тут горы красивые. Вот за деревом там Там вообще высокая. Итак, мы сейчас находимся в туалете. Это где? Тут, кстати, есть какое-то приложение, и его можно скачать. Пока мы ждем, мы можем его скачать. Угу. Вот какие-то штуки. Все приколы данного города. То есть подходишь, нажимаешь, и оно на подсними показывает. Да, я в приложении Как оно скачала. показывает? Видно ли что-нибудь еще? Почти что. Давай, верти. Верчу. Вот. По-настоящему вот так. Ну он какой-то как будто большой, этот старый город. Ну да, это как город. Мне интересно, в какой момент они решили, все, здесь мы больше не живем, пошли вниз. Спустились с гор. Война какая-нибудь случилась, и они переехали? Ну, в общем, вот. Просто такие развалины из-за землетрясения и взрывов различных пороховых складов. Тут все раздубасило просто. Ну, интересно, конечно. Вот так выглядел этот город. 3 евро вход, 1 евро для детей. Резать. Резать. Сейчас будем резать. Резать. Сейчас будем резать. В общем, ребятки, я не знаю, чё кого, но мы решили просто идти в гору. Людей здесь нет. Мы уже очень высоко, и мы идем просто. Жарко, потому что сейчас 13:23. Вот, смотрите, как тут челово. Там уже гром слышен. Видимо, где-то гроза. Вот, а тут весь город этот виден. Это именно новый бар. А мы были вот там, далеко в старом. Поднялся еще выше. Тут вообще прям вид офигенный, ветерок. Это гроза где-то там. Дубасит и дальше идти. В общем, начался дождь, и посмотрите. Просто паук. Еще один маленький. А, он уже ушел. Не видно. Вот. Он просто над дорогой сделал паутину. Блин, здесь так красиво. Я перестаю дышать. Беру вино, начинаю жрать. 2 колпака, фиолетовая хаски. Кажется, оно из-за зелени, что ты в какой-то тропической типа стране. В джунглях просто поднимаешься вверх. Ну, вообще. Топ за свои деньги, как говорится. Я догнал ребят. А вы змей прям видели? Я вот одну увидел, она не боялась, она голову высунула на дорогу и тупо лежала. Мы поднялись еще выше. Тут просто красиво. Я вообще в шоке, серьезно. Но, смотрите, глыба, которая просто отсюда откалывалась, падала в асфальт сюда. Мы еще выше поднялись. 2 машины только проехал. Тут везде вот эти вот камни, которые падают вниз. Река пересохшая. Мы идем куда-то туда, не знаю куда. Молоком пахнет, да? Ой. Не бойся нас, не бойся. Красавец, красавец. Как в Альпах каких-то. Водичка.
сверху сидит мой батя. Че она такими этими волнами? Она ледяная такая вообще. Вкусная? Ну, очень. Без привкуса вообще. Знак, но на нем ничего нет. Просто сам себе придумай, что хочешь. Вот нормальная седуха. Что делает? Корабль. В общем, мы дошли до перепутья. Туда 2 часа, на 1594 метра. На вот этот монастырь. А вот здесь церковь. Маленькая такая, или кажется маленькой, на фоне гор, как игрушечная. Да, в метрополии это, там храм, не храм, а там монастырь мужской и метрополия. Там очень город маленький, так вы хотите, то можете, будете ощущать запах румии. Угу. А вы засеклись, когда мы стартанули? Да. Окей. Красава. Мы уже начали спускаться. Просто эти мамы... Они кушать хотят. Да, видишь? Дед им хлеба, типа. И хлебом Они просто подкармливают. привыкли, что их хлебом наплатят. Хотя тут рабу ешь, типа, как хочешь. Да, но им нравится хлеб, видимо, деликатес. Прикинь, как он Ну. вкусненько. Что-то неизведанное. Вообще тупо, куда мы пришли, да? Ну, класс. Настя. В Швейцарию тупо. Мы еще ниже. Спускаемся. Дождик капает снова. Нам даже немного холодно стало вверху. Очень опасно, особенно вечером, без фонарей, без всего. Вот нас подвезли, короче, с вершины. Ну, не с вершины, чуть с того места, где мы были. Сейчас нас заберут до нашего города уже на такси. Вот я уже лег спать, хотел вам показать. 32 тысячи шагов. 24 километра. Это с учетом того, что нас подвезли. У нас последний день. И мы сидим, чилим. К нам пришли пёсели. Чилим мы на нашем любимом месте, где классные фотки. Подписывайтесь на мой инстаграм. Наш последний чил здесь. Утром пойдешь купаться? В 5 утра. Не пойдешь? Не хочешь. Вот солнышко только тут. Там, где мы были, уже нема. Вот оно садится. Все, можешь объяснить, что ты делаешь? Я отправляю каждый раз открытки из тех мест, где я бываю, своему брату и какой-нибудь своей подруге. Ага. Вот. А как выбирается какая-нибудь подруга? Вообще всегда раньше была одна и та же подруга, кому я отправляла открытки, но сейчас мы с ней стали совсем мало общаться. Вот. И я не знаю, что ей написать, и поэтому я решила отправить открытку той подруге, которая прислала мне ее, когда переехала. Ну, то есть она мне недавно ее как раз отсылала, и я получила невероятные эмоции от получения этой открытки. Решила, что хочу подарить эмоции людей. В общем, ребята, происходит великое переселение народов. Мы уходим с данной трэп-хаты со своими пожитками. Вот. Если надо будет трэп-хата, короче, мы оставили ключ под ковром. В общем. Вот. Просто можете. Анбоксинг. Все, найдетесь. Вот он, наш самолетик прогревает двигатели, и мы летим в Варшаву, а я еду потом еще домой, в Беларусь.